Вы готовы, дети? Да, капитан! Я не слышу! Мы пришли дегустировать калмыцкую кухню! Вот оно. Вот что у нас, девочки. Калмыцкий чай приехал. Посмотрите, какая посуда. Кофе с солью. Кофе с солью. Это мы предыдущие выпуски смотрели. Да. На самом деле, да, борцики, казалось бы, такая простая, да, вещь. Ну, Что там, вода, мука, да, соль, сахар. Как можно не сделать? А на самом деле, как сложно их сделать такими Вкус еще вкусными, по-разному. да. Там, как готовит моя свекровь эти борцики, это просто невероятно. Ну, почти, давайте пробовать, да? Всем привет, да, такие, мы начинаем наше Да. шоу. Мендит. Коничева. А, да? Ты нас снимаешь уже? А мы даже что-то не знаем. Борцики горяченькие, вот Да. прям с пылу с жаром. А что, прям И чай руками, такой. да? Я прям прям руками. чувствую. Ну да. Хрустит как. А, они прям мягкие, да? Да. Такие прям. Прям Да? Ой. как моя свекровь, как будто. Это она вас готовит, да? Да ладно! Я прям очень мягкие. Очень воздушные, хрустящие. Да. Да Очень как, хорошо обжаренные прям. И хрустит, Да. хрустит вот эта тонкая корочка, прям хрустит. А вы заметили, какой калмыцкий чай вкусный? Калмыцкий Даже чай? не чувствуется масло. Прям обычно бывает, очень много добавляют масла. Сливочного. Запах, да, какой? Да, чувствуется лавровый лист, как бы все в норме. Мускатный орех, да? Очень важный ингредиент, мускатный орех. Моя мама всегда добавляла. Я пюр не кушала ни разу. Никогда не кушала. Не. Всегда, Я думала, я всегда одна такая хотела. буду. Да? Вот и решаемся мы. Смотрите, как красиво. Боже, знаете, тут надо заставку только поставить, светится, и мы такие... «А!» Пахнет божественно. Вообще. Я прям чую вот это. Я, честно, а кюр, знаете, вы знаете, как готовится кюр вообще? Я знаю, конечно. Вы не Ни пробовала? разу я его не ела, ни разу. Ни разу? Всегда грозились мы пойти и попробовать. Ну, как-нибудь там, как-нибудь на какой-нибудь там праздник, что-нибудь придумаем. Но все никак. А вот это аджика, да, наверное? Это соус, да, какой-то томатный. Кстати, как раз я, короче, купила в Грузии аджику. Она была прям очень вкусная. Я прям влюбилась и все время везде и флоу. Пахнет очень вкусно. Сейчас прям слюна наполнилась у меня. Мне кажется, это очень сытно. Клянусь. Очень сытно должно быть. Мы лук кушаем, нам не надо же целоваться, да? Прям тает во рту. Мягкое, очень Мягкая. Прям очень мягкая. мягкое. Да. Кстати, вот, да, когда вот говядину тушишь обычно, хочется вот этого, именно вот этого вкусного, да, тушения. У меня тушенка получается. Вас так смотрит. Вот это лук, я так понимаю. Лук? А я думала, это лук. Да, видишь, это лук. А, да. Я его ем, Лук. он вкусен. Он вкусен. Да. Это лук. Меня зовут Аида. Аида Макеева. Я турагент, я организатор своих авторских туров. Здравствуйте, Аида. Здравствуйте. Мы ездим по России и по загранке. По России это сторону Дагестана, Абхазии, Сочи, такие авторские туры. И помимо России есть еще по загранице. Это Баку мы ездили, когда были открыты сухопутные границы. А сейчас мы ездим частенько в Грузию, потому что мы любим Грузию. Мы любим вино, их хинкали, их хачапури. И особенно знаете, что это джонджоли. А знаете, что такое джонджоли? Это марихуана. Вот это поворот! Такое можно говорить, да? Мы Шучу, такое не знаем. конечно. Это цветок акации, просто мы так называем его. Савелье специально туристам такое говорят, чтобы было Всё интересно. понятно. Прикол, прикол. Маркетинговый ход. Маркетинговый А я думал, сова. Да. ход. Но Полинке понравилось. Очень. Они По-чачу. Да. Они пили, когда мы ехали В в смысле, его маршрутке. едят? Да, Ты его пьешь запиваешь чачу? чачу и Ты закусываешь. закусываешь. Прям свеженьким цветочком. Маринованное. Маринованным. Маринованным? Да. Они потом всю дорогу ржали. Мы уже заждались. Ого, это что
Работаю много где. Ну, основная моя работа это связана с бухгалтерией, с финансами, с деньгами. Поэтому как бы по факту ничего интересного, но я еще нашла для себя хобби визаж. Да, я отучилась на визажиста, представьте себе. Кто бы знал, все, кто узнал, мои друзья сказали, что ты визажист? То есть для меня это было как... Я послушала там одну женщину, забыла, правда, как ее зовут, она очень умная, очень классная. Ой, надо было вспомнить, ну ладно. И она сказала такую вещь, что надо всегда себе придумывать что-то новое, что-то необычное, вот прям о чем бы вы никогда не подумали. Вот я вот себе и придумала визаж, потому что я бы никогда бы об этом не... Он говорит, вы тренируете тем самым мозг, вы создаете новые нейронные связи. Говорит, это... Мне у Полинки лучше. Ну ладно. Вау, такие Вот вот свои. это да. Выглядит очень аппетитно. Слюна уже Да. потекла. Так, я вот этот бы заприметила. Ну, ты прям Он взяла на меня смотрит. Да, он на тебя смотрит. Думаешь? И говорит, давай сюда. Не надо, Бери, не бери. надо. Ну ладно. Тогда... Девочки, когда последний раз кушали шашлык? Ой, я уже не помню, честно. Да. С лета, наверное. С лета, да, с лета тоже. Бери. Ну, я смотрю, как вы берете, так аппетитно. Так. Сейчас я хочу послушать, что вы скажете. Как Сейчас. вкусно, Что вы скажете? вкусно. А потом я... Деловая. Шашлык мы ходили, сняли вот такой шашлычный домик с девочками. Ага. Вот, замариновали шашлык. Ну ладно, замариновать-то бог с ним. Решили сами его жарить. Да, и что получилось? И получилась Юлька Высоцкая у нас получилась. О, Чем чернее, тем лучше. Снимаем с огня. О! Вот эту вот красоту. Вообще гениально совершенно, мне кажется, работает здесь бекон. прям, да? Я пробую. Запах оценили? Ничего. Я чувствую этот дымок. Чувствуется, да, прям ты Да, прям вот Мне это очень всё. нравится запах, прям вообще. Мясо жуется легко. Смотрите, смотрите, какой разрезик. Да? Видите? Красивый. Жира вообще практически нет. Жира Да. практически нет, но сочная. сочный, да. Но сочная. И, кстати, хочу сейчас вот соус какой-то красивый цвет такой оранжевый, да? Мгм. Чё это Сейчас за соус? попробуем. Я вот думаю, вы попробовали уже. Нет, Нет, еще. первый раз без Вот соуса. я вот беру. А вы кусочек знаете, соуса. допустим, шашлыки Ой. в Грузии, знаете, особенно в регионе Кахетии, они жарят в специальных на виноградных вот этих стебельках. Как называется, я забыла. Виноградные листья. Не виноградные листья, а вот эти. Как же называется? Вот давай, Полин, вспоминай. Жмых, или как там, батваль, как называют, вот эти на виноградных стебельках. Лоза? Да, лоза, бин. Мама мия. Я бы даже не поняла, что ты спрашиваешь. Как эстетично еще, да? Да. Шашлык выглядит. Потому Я что- говорю, он очень прям много максимально мяса, но при этом оно очень сочное и пропитано вот жирком. Дымком. ещё. Дымком, да. А соус? Оценила? Соус оценила, не поняла. Я тоже Сейчас не еще поняла. раз надо попробовать. Это потому не что могу понять. так странно, да? Он как будто бы нейтрализует, обволакивает, а Это потом морковка. возвращается. Вау! Грибочки большие, красивые. Да, прям. Со всех сторон такие обжаренные. А как режется прям мягко? Вообще песня. Замечательно, поразительно, гениально. Как А знаете, я последний раз в Грузии вот с такой чашей пила вино грузинское. Только чаша была маленькая. А теперь уже калмыцкий чай пила. Кстати, да. Я Посуда прям меняюсь. вообще? А где вы такую брали Да, эту где вы посуду? такую взяли? Раз, два, три. Титхе. Титхе. Ашабутха. Да. Мне наоборот, да, надо было клеить? Ну, все, Уже спалилась. да. В Грузию не ездил. В Грузию не ездила, но обязательно поеду. Все говорят, что у тебя дорого, Аида. Как интересно, как увлекательно. Столько всего интересного в маршруте добавили. Так что приезжайте. Сейчас Выбирайте там Ларри же меня. подскочил. А, ну еще и рубль Ну, упал. вообще. Рубль упал.
Нет, Нет, Батуми это- в Грузии, это это в Грузии. рядом с Турцией. А потом в Турцию поехали. Да. А. Батуми там выход к морю просто. Кемаль-Паша мы посмотрели, доехать до Трабзона. Серкан Булата нашли? Нет, надо было дальше поехать. Я ненавижу тебя, Серкан Балат. Ну ладно, девочки, все, пьем. Про шашлык? У меня есть история про шашлык. Готовилась. Надо пить джамбу, надо пить. Ну, это, конечно, не совсем про шашлык, но шашлык там присутствует. Ой. В общем, мы отдыхали там в одном из ресторанов нашего города. Все было хорошо, как бы, отдыхали. И тут в коридоре слышатся крики, маты, там что-то визги, пизги. Мы выходим, оказывается, девушка, там женщина, да, она отдыхала в этом же ресторане тоже с друзьями. Они отдохнули, все поели, покушали, ушли. Через какое-то время она вернулась и начала скандалить и говорить, чтобы ей вернули деньги, потому что еда ей не понравилась. Шашлык был вообще там типа сухой, там жирный, невкусный. Водку ей чуть ли там не разбавили. В общем, какая-то шиза была. Странно. Мы все так на нее смотрим. А она вот так прям телефон еще выставила там, охранников снимает, всех снимает. Это было очень давно, да, это было очень давно, поэтому я ее и рассказываю, эту историю. В нашем маленьком городе нельзя сразу рассказывать. Когда? Очень-очень это было давно. И мы так сидели, смотрели на нее. А она так кричала, вот прям истошно она кричала. Она вызвала полицию, чтобы вы понимали. И сказала полиции, что вот они мне должны вернуть деньги там за это. Я думаю, странная какая-то. Зачем ты тогда заплатила, ушла, да? Да, почему не делала сразу? Почему сразу не разобраться сказала? уже? И вот и соль, как бы ты зачем заплатила, ушла, а потом взяла и вернулась. Мы вот- Передумала. Да. Хотела. Да. Мне потом знакомые рассказывают, типа, ну она там, короче, там всем вынесла голову и... Ну нет, конечно. Ну нет, конечно, я не Они вернула сказали, сам Бятин. Потому что если бы... А ты пробовала Синджин? Конечно. Да? У меня даже есть история про Синджин. Боже мой, я кладезь историй. Ты накопитель историй. Я забываю все истории свои, а ты прям хранишь. Да, где-то года 2 тому назад мой муж гулял там с друзьями в гостях, они там, естественно, выпивали там, да, и у них на столе было это блюдо. А его друг, у него дочка, как бы, жена там очень вкусно готовит. Естественно, оно было очень вкусное, сочное, свежее. Они его накидались, а сверху залили чем? Ледяной водкой. Водкой. Его как скрутило потом. Он вообще просто выл. И мы не могли понять вообще, что с ним происходит. И мы его и шланг погнали глотать там, и УЗИ ему, УЗИ, вот это все сделали. Они ему смотрят, ну все вроде нормально. Ну воспалено немного, да, ну типа все нормально. А потом он сидит и вспоминает, говорит, так я же вот этого наелся, Синджина, говорит, а потом я этой водкой ледяной запил. Я говорю, конечно, но у тебя там весь желудок у тебя встал. И давайте все вместе. Я говорю, нельзя так делать. Такой, ну ладно, хорошо. И теперь каждый раз, когда вот они гуляют с пацанами, особенно, да, в гостях у того парня, у которого точки, ему Он сразу проверяет. Симджина, он такой, отстань от меня. А мы уже думали, все, пить надо бросать, все. Господи, знаете, я только что думала, что у меня про что Мысли материализуются. Эстетика. Да. Обратите внимание, как порезана морковка правильно. Большими тонкими соломками. А мясо, смотрите. Мясо, кусочки, да, вот нарезанные тоже соломкой. Это тоже эстетика правильная, да, чтобы Морковка мягкая. Ты еще не попробовала И мягкое. лапша, Какую лапша, уже? кстати,
Сами. Ну вот, я же вижу. Сами. Сама фишка вот Хурсына в чем? Вот в этой домашней лапше, которая делается. Прошу, следующее. Мясо-то понятно, конечно, а лапша. Морковка уже мягкая, я вижу. Да, у меня был случай вот с Хурсином. Как-то раз я в столовой заказала поела, и потом на следующий день что-то мне стало плохо. Потом резко у меня стала болеть нога, я чуть не поняла, я вызвала скорую помощь. Приехала скорую помощь, они спрашивают, что мне... Я говорю, ну, я объяснила, я поела, там, то-то-то, они мне как бы прописали, что надо сделать. Потом, говорю, у меня нога болит, они мне миллиграмм вкололи. А потом на следующий день ВКонтакте человек добавляется, друзья, как жопа твоя, говорит. Да что ты, черт побери, такое несешь? Вот у меня друзья, которые, да, с Москвы, ну, с России, они там, с разных городов. Они когда ко мне приезжали, я их, естественно, что, повела кушать. То, это, пятое. Сначала там были бортики тоже с чаем. Они такие, вкусно. Потом Хурсын принесли. Они такие, вкусно. Потом принесли им дотур. Они его ели, но молча. Без Ну комментариев. да. Я говорю, вам вкусно? Ну, А я как-то и раз, обычно. Я говорю, ну может тогда не надо есть? Говорю, ничего, говорю, не страдайте. Я же как-то раз угостила казахов бюриками нашими. Что они сказали? Ну, короче, они как-то раз, ну, решили... Они ехали с Грузии в сторону Казахстана и заглянули ко мне в гости в листу. И они говорят, ну, мы хотим попробовать еду что-нибудь такое национальное, ну, естественно, калмыцкую кухню. И мне было интересно, наоборот, как они говорят, ну, давайте свой калмыцкий чай давайте. А потом бюрги кушают. Это ж пельмени, говорят, наши русские пельмени. А потом говорят, и внимательно так смотрят, а потом я у них спрашиваю, а вы дотур кушали когда-то? Они говорят, нет, вообще. Ну, это то же самое, как у вас. Что у них там? Козы, да, козы. Они попробовали, такие, вкусно, а потом я им дала еще, они попробовали еще наш Хурсын Малхан, они попробовали. Ну, это наш как бы шпармак, говорит. Ну да. Без блада. Ну, Хурсын Малхан это что такое? Это очень такое... Это там Я только особенно вкусно. свинка. Бойся вилку, один удар, 4 дырки. Я уже боюсь, вроде чаще не пила. Нажаристое мясо, да, чтобы было много жира такого вкусного, и чтобы все вот это перемешать. Я, Даже наверное, вот вообще эти такой вот второй эти- раз вкусное ем прям. Знаешь почему? Потому что именно вот эта лапша домашняя, Да. правильно приготовленная домашняя Сдаёт лапша, прям уже. она очень важна. Меня зовут Полина, я буду помладше девушек прекрасных, сидящих рядом со мной, но не менее прекрасных. Я нигде не работаю, но везде и нигде, наверное. Вездесущая. Вот, в поиске работы. Звоните, да? Нужен сотрудник, да? Да, активный. Да, коммуникабельный, все про меня. Нигде не работаю, но занимаюсь бытом. А что, так можно было, что ли? Вот я вспомнила одну историю с Полиной. Полина со мной ездила в Грузию, и... Нервные смешки пошли. Да. Нет, в Грузию нормально. Да, в Грузии Продолжай. нормально. Она была сестрой. Расскажи про байку. Господи, да, эта история всё заслуживает. не- Она просто Да, должна да, быть да. в Ютубе у вас на кликбейте, Да, я не да, знаю, да, да, крупным вообще, планом. да. Там Мы- еще нюдли не хватит. Нюдля, привет. Мы ездили в Грузию, и Аида нас возила по достопримечательностям, которые очень были как подкреплены вот суевериями, уже люди там много раз ходили. И Верят. Да, Мистика, верят, да, мистика, исполнение желаний, вот прям Вот, стопроцентное. Вы понимаете, о чем говорят все эти люди? Я нет. Приходили мы 2 таких места в один день, там оно было одно священное, Да. второе просто как... Дерево такое Да, было, да, да. дерево было такое. В общем, у меня была есть сестра, она была незамужняя, Да, да, ей да, было да. 27. И с нами была девушка вторая, ей было 30
Чем-то. С чем-то Кстати, плюс-минус. размер ног, знаете сколько? 34-35. Она одевается в Заре, в детском. Я была в шоке, когда увидела своими глазами это все. Да, она очень миниатюрная, я бы Да. никогда не сказала, что ей 30 с чем-то. Да, она тоже холостая, в поисках была В мужчины. поисках они вдвоем поехали в Грузию и везде, как мы поняли, загадывали. Терлись вот так. Терлись везде, что-то там трогали, молились, загадывали выйти замуж и, ну, семейство, потомство в дальнейшем. Но потом. Да, потом, в дальнейшем. Конечно, первая была цель так выйти замуж. В итоге мне моя сестра, буквально через полгода, у нее не было на момент поездки в Грузию ни парня, ни претендента даже в Вообще мужья. никого. Вообще никого не было, ни у первого, ни у второй. Через полгода у моей сестры свадьба. Еще через 2 месяца после свадьбы она идет в поликлинику, становится на учет по беременности и встречает там же эту девочку, с которой мы ездили. Тоже, Тоже. Они примерно на одном сроке. Да. Родила она буквально раньше, на месяц буквально. Мама А потом я ее мия. встретила в У меня центре. мурашки по коже, смотрите, это правда. Вы видите? Крупным планом. Девочки, я в шоке. Зато, знаете, люди, когда видят меня, говорят: Аида, сколько тебе лет? Я говорю: а сколько дадите? Я тоже такую глупенькую. Такая: а сколько дадите? Они мне все дают 23. Я говорю: о, 23? Я что, так молодо выгляжу? Ну да, ладно, ну получается, хорошо. да. Сохранилось. Что? Гены. Гены. Я просто похлопаю. Да. Да гулять просто нужно Да. пешочком. Ты же очень много пешком ходишь. Да, кстати. Свежим воздухом, Да, горным свежий дышишь. воздух. Вот. Кстати, да, я же Вот много на секрет. Кавказе Вот и бываю. все. Даже, знаете, у меня даже мужчины стали ко мне это клеиться помладше. Оу май. Я в шоке, Вот настал этот момент, я да? в шоке, честно. Мне 29, а мне мужчины начинают клеиться 20, кому за 22? Мужчины, не пишите. Пишите, она выпендривается просто. Хочу жениха! Хочу богатства! Хочу! Я сама по образованию инженер-технолог. Молока и мяса. Ну, должна была создавать колбасу. Серьезно? Да. Работать в заводе. Но я поняла, что это не мое. Ну, где я, где колбаса? Извините, пожалуйста, заводы, кого обижаю, да? Вот, я человек такой талантливый, мне всегда хотелось заниматься какими-то творческими работами, что-нибудь так создавать, такое организовывать. И я работала вначале в турфирме менеджером по бронированию туров. И потом пандемия пошла, и во время пандемии я начала, зациклилась, мне стало интересно изучить внутреннюю кухню туризма, там, туры такие 3-дневные, 4-дневные, и начала организовывать, да. Потому что я называю себя, меня зовут Аида, как бы вот, и имя такое, знаете, это Бог, не буду говорить. Вот, она ассоциирует меня прям вот, да, в точку. И мне всегда хотелось что-то такое организовывать, и чтобы народ шел за мной. Вот. Ставьте лайки. Все получилось. Всё. А знаете, был однажды случай такой у меня с рестораном «Легендой». Как-то раз, короче, мы пришли, тут было мероприятие какое-то, я не помню, что-то фольклорное, что-то такое было здесь. И мы пришли тоже знакомыми ребятами сюда. Я смотрела фотографии у вас вот там, кто был в «Легенде». И там была фотография Ивлеевой. Я стояла со спины, вот, и ко мне подходит девушка и говорит: «О, смотрите, это же Ивлеева! Это Ивлеева!» Оскара! Оскара! Так, на первом месте у меня Кюр, на втором месте у меня Хурсын, на третьем месте, шашлык, извини. Ты на третьем месте. У меня Кюр на первом, на втором месте шашлык и третий Хурсын. Прости, Хурсын. У меня также, потому что кюр на первом, второй это шашлык, все понравилось идеально. А третий хурсын, просто для меня лично это, прям очень питательно, нормально. Да ты посмотри, какие порции-то большие. Порция, да. Это вот такая у вас порция, да? Это шедевр! Вот сколько стоит. Мингын, сколько там надо оставлять? Сейчас нам счет выставят, и девочки потом как будем отрабатывать? Браво. Красиво вообще. Вы здесь были? Я ни разу здесь Ни не разу была, тоже и не я была. прям смотрю и удивляюсь, почему я здесь ни разу не была.
Какой стыд. Очень красиво прям вообще, да? А там монеты на стене? Да, монетки вдавлены, кажется, в стену. Серьезно? Монетки, Ничего да. себе. Я со А своим я-то что-то смотрю, думаю, это монета, не монета. Монеты, А что монеты. значит молотчик. это? Что значит? Ну, там, наверное, какие-то старинные монеты. Смотри, Так, еще ну, можно я специально пойду посмотрю? именно в этом углу специально, это по фэншую. Зоян, ты как? далеко не уходи там. Именно в этом углу. В конце трапезы нам дали меню. Сейчас будем заказывать еще. Так, вот, например, кюр, то, что мы вот сейчас ели. У нас там два кюра. А. Один говяжий, один Ну бараний. вот, Вот из из говядины, говядины. да. Новинка. 890 рублей. Такая цена, считаю, За такую за такую порцию. Вообще. Вообще, вау. Прям. Мне прям понравилась подача. Да, сама. красиво. Да, оформление как. Оформление и... Как бы то, что на картинке, Прям то, то что и в надо. реальности есть, как бы. Это правда. Соответствие 10 из 10. Да. Я тут увидела, Звездочку кстати, ставим. чем идем дальше. сахарная мозговая косточка. Боже, А что, я так серьезно? обожаю вот это. Я дома, когда варю там, я прям сахар кушаю. А мне очень нравится описание, заметьте, там описывается немножечко о людях калмыцких. Ну, то есть калмыцкие тещи О, очень да. гостеприимные, всегда стараются вкусно накормить своего зятя. Ну, так для приезжих это очень классно. Да. Такой превью. Лайк еще Так, один. сейчас ищу шашлык, ищу. Урсын Махын, например, да? 516 рублей Опять-таки за такую порцию. за такую порцию. Порция Вообще огромная. Огромные порции. Это обычно... Да посмотрите еще, какая красивая подача. Да, подача. Мясо не жалели вообще, прям такими кусками. Да, кстати. А то бывает же, А там тут мясо 3 вот так кусочка вот, мяса, кусочка да, и положат, всё. и И все, и... Буза. А что, действительно? Шашлык из свиной шеи. Ну, кстати, тут у вас картинка подкачала. Вы подаете гораздо покрасивше и побольше, чем на картинке. Сотрудничество. Дорогие друзья, если вы находитесь за границей, вы хотите приехать к нам в Калмыкию и окунуться в эту красоту, напишите мне. Пишите нам, мы вам покажем Калмыкию во всей красе. Накормим вкусно. Накормим калмыцкой кухни. Подача великолепная, да. И встретим вас прекрасно вот так вот. А вы знаете, какое вино надо пить с мясом? Какой? Красное. Красное какое? Сухое? Сухое, наверное, да? Да. Я выбираю саперави. А знаете, саперави, она лечебная. Как ты так на меня смотришь? Что я немножко боюсь. Я боюсь. Но по своему опыту, знаете, я все лето пила сухое вино, я не опьянела. Я научилась держать градус. Я научилась. Даже на дегустацию. Наконец-то. Наша работа дала свои плоды. Вот даже на Слава дегустацию. Знаете, у нас наливают 12 бутылок вин, и плюс 13 это чача. И они наливают нам, ну, на донышке, по чуть-чуть. А я когда замечаю своих, ну, смотрю своих туристов, они пьют уже на третьем бокале, уже все-таки. Вот там уже с другими людьми пьют, уже из рога, прям хотят грузинское гражданство. А я пью по чуть-чуть, просто смакую, и все, я не пьянею, я научилась прям. Если вы хотите нас чаще видеть, пишите в комментариях, мы к вам придем. В этой кабинке встречаемся. Каждый день по часам. Видите, мы вот столько едим. Экономные. Еще остается. Да. Дорогие друзья, дорогие подписчики, если вам понравился выпуск с нами, то оставляйте в комментариях, пишите, мы с вами еще раз увидимся. В легенде. В легенде. Аршан Болтха. Аршан Болха. Поехали.